Недавно я рассказывала о том, что в человеческой медицине фекальную трансплантацию используют только в самых крайних случаях, потому что у нее очень много рисков. Так что же предлагается вместо нее? Например, микробные коктейли. Это специально очищенная смесь именно из конкретных полезных представителей микробиома, что позволяет и достичь необходимого терапевтического эффекта, но также и избежать рисков трансплантации всего комплекса бактерий кишечника. Кроме того, понимая, какие именно представители микробиома являются наиболее опасными, можно попытаться избирательно воздействовать именно на них. И я надеюсь, что к нам в ветеринарию эти способы тоже перекочуют.